Ну, есть несколько вариантов. Первый вариант, это есть у нас специальная программа, с помощью которой можно мерять ветер на разной высоте по определенной локации, ну, где планируется ставиться ветряк. Датчик какой-то есть? Нет, это берется с интернета вся информация, и сейчас вот все современные ветропарки, все строится именно вот так. То есть сейчас никто там годами не меряет ветер на участке. Второй вариант, это ну, реально ставить вышку с анимометром и год мерять ветер. Обрабатывать ее как на него? С анимометра идет через контроллер информация на компьютер. На компьютер. Да, все, оно просто меряет ветер, скорость и направление ветра. Все. И третий вариант это глазомер.